Так, ну что, попал в неприятный порыв ветра, неудачно поднял крыло в порыв ветра, не рассчитал, оказался сильный порыв. Он уже шел, этот порыв ветра, как бы начался, но очень сильный, резкий, не справился с крылом, ну и в результате зарылся. Поломал винт, порвал сеточку. Вот так. Погодка нестабильная, ветер. Да нет его вообще, вот сейчас вообще нету. Ой. По-видимому, весенняя погода вот такая вот дерьмовая. Ну что, любой опыт, даже отрицательный, он полезен. В следующий раз буду думать. Обидно, что сегодня не полетал. Завтра тоже не полетаю. Из-за отсутствия винта. За 12-й год я сломал. 3 винта сломал. Один сломал на клемухе. Тоже на старте споткнулся. Один сломал здесь. Там на поле старт, прямым стартом стартовал. Зажало винт. И сейчас третий винт сломал. Ну ладно. Все, домой.